У дитинстві цей покинутий дебаркадер був для них другим домом. Щодня після школи вони долали двогодинну дорогу від Києва до Вижгорода, щоб знову опинитися у яхт-клубі. Тут на них чекали їх перші маленькі яхти, справжні капітанські каюти і особлива атмосфера морського затишку, створена дбайливим тренером. Тут їх навчали не лише спорту, а й багатьом життєвим премудростям. Діти давно виросли. Але все одно часто приїжджають сюди, адже з цим місцем пов'язані найкращі роки і найприємніші спогади. Слава Богу, мене родителі відпускали. Мы по пять дней жили, ходили в поход на острова, которые до сих пор там остались, их размывают постепенно. Мы неделями жили на островах, в палатках, костры. Это у нас тогда было по 12 лет нам. Было страшно интересно. Там было как-то так, не как в школе, то есть... В школе вот все время навязывают что-то, а там самому хотелось как-то чего-то добиваться. И э, то, что в общем-то получалось, и у других, и у тебя это вот привлекало. Э, то, что действительно добивались какой-то цели, добивались каких-то побед. Это был тогда еще Советский Союз, знаете, как э, даже вот не сравнишь с лагерями, то есть ты сколько хочешь, можешь купаться. То есть мы ходим на яхтах, если нет ветра, жарко, ты искупался. Все более определенная свобода. Там мы ночевали, там прямо вот по 10 человек у нас была боржа, то есть у нас не было такого контроля. И это было интересно. Хотелось больше и больше этим делом заниматься. Ну, и, наверное, благодаря Валерию Аркадьевичу, который вот привил нам такую любовь к парусному спорту и ко всему этому делу. Хотелось туда приходить и хочется до сих пор. Родион слушал то, что ему говорят, внимательно учился и не пропустил, насколько я помню, пропустил одну единственную тренировку, когда он простудил, объелся мороженым, простудил себе горло. Но это был один единственный день. Больше этих тренировок он не пропускал. Намного увереннее, я помню, среди ровесников себя чувствуешь, когда занимаешься спортом, добился каких-то результатов. И сразу жизнь становится намного более красочнее и приятнее. Я его, по сути дела, в спорте, может быть, немножко и не в спорте, вырастил. Он нашел себя здесь и в команде, и жену, и все оно у нас связано. Это очень давно было. Мы тогда еще были очень маленькими, по-моему, где-то в 1987 году. Я стала тоже заниматься в той же секции Валерия Аркадьевича. Ну там мы и познакомились. Мы же не сразу полюбили друг друга. Просто узнали друг друга на тренировках, туда-сюда. А потом уже, как мы одной командой, у нас была большая команда. И там было большинство даже девочек. Мы ездили там по разным городам, туда-сюда, и как-то мы так сблизились с Настей. И потом наши как бы дружба переросла в любовь. Как-то так вот получилось, что мы друг другу очень сильно понравились. Ну и дальше уже не могли друг без друга жить. Она очень уникальная женщина, потому что она очень скромная. Поэтому многие не знают, насколько она уникальный человек. А мне как бы из-за того, что я с ней близко общался, как бы это все открылось. Она спортсменка, она знает, как э, управлять яхтой, как там любые вопросы там банальные всякие, если что-то где-то случилось, там даже в квартире, в быту, то есть для этого вообще никаких проблем для нее не составляет. Во-вторых, она э, ну, вот, редко встречает женщин, которые в математике хорошо понимают. То есть она закончила университет, она. Сейчас я надеюсь, через полгода она уже станет кандидатом наук. Очень самостоятельная и независимая женщина. И вот это как раз очень сильно как бы, мне нравится в этом. Ну, Из-за того, что мы очень долго уже были знакомы, очень долго встречались, то как бы мы совместно пришли к такому решению, что нужно уже вместе жить и как-то образовывать семью. Без без сім'ї, кстати, і не вийде ніяких успіхів в житті очень тяжело добитися. Если нету нормальной в Поэтому все, що у нас є, це благодаря насті. У кожного моряка є своя тиха гавань. Іноді так хочеться відчути під ногами тверду землю. Для Радіона таке місце сімейна квартира, де він створив справжній музей. Його захоплення старовинні речі, які дбайливо зберігаються у власному кабінеті. Тут і крісло, на якому сидів сам калінін, і раритетна лічильна машинка Серібріний і старий портсигар, да? який дістався у спадок від настінного дідуся. І звісно ж, все, що пов'язано з морем. Я люблю такі морські. всякі При бомбасике это, вот, например, глобус звездного неба, он 50-го года. И здесь нанесены основные звезды, светила, благодаря которым можно ручно определить местоположение судна в море. Это все работает в комплексе. Есть еще такой прибор секстант, который меряет угол между звездой и горизонтом. Благодаря специальным таблицам высчитывается их местоположение и обязательно должно быть точное время на корабле. Вот вы видите здесь такая штука, я вам покажу. Они на таком кардане. Это все советского производства, но не очень точно. Есть специальный ключик, который заводит это дело. И это самая ценная вещь на корабле, потому что она хранит точное время. Так как если она хотя бы на одну минуту уже опаздывает, уже местоположение корабля будет определено с большой погрешностью. Это у нас есть... тоже а. в рабочем состоянии. Оно очень приятно, когда эти вещи функциклируют, как говорится. <связывая> Короче, там слова до руку, товарищ. Далекий. далекий, Мы рядом с, тобою стоим. Единой... с, любой... с тобой стоим. Идем с Наш союз не победим. Типа того. Родион грамотен, умен, коммуникабелен в отличие от меня. Вот легко сходится с людьми легко решает проблемы. Вот. Хороший семьянин. С Настей я никогда не слышал, чтобы у них было какие-то там серьезные размолвки. Любит своего сына. Естественно, ну как все родители, я почему-то считаю, что он особенно его любит получилось, что он был далеко от нас. В это время он как раз был на чемпионате мира, но он как бы при первой возможности к нам приехал через 4 дня. И очень, конечно, радовался, очень заботился о нем и очень мне помогал тем самым. Настя позвонила из раздома, сказала, что вот он уже родился, все нормально, я жива, здорова. Ну, я тогда, мне кажется, комок в горле поступил. Мне так, ее, конечно, очень счастье было Гораздо больше, чем от медали чемпионата мира. Папа. Наверное, подсознательно папа. сына папа. больше хотел, как любой мужчина. Папа, папа, папа. Тиши, тиши, папа. Тиши. Тиши. папа. Все? Все, к папе пойдешь? А чего ты? Иди к маме. Да, папа. Мы же про папу говорим. Папа ходит на яхту, видишь? Можливо, років так через 15 у вітрильному спорті з'явиться новий сімейний екіпаж. Принаймні, вже зараз маленький Кирил цікавиться яхтами і разом з батьком із захопленням спостерігає за вітрильними змаганнями. Я навчу його ходити на яхті в молодості, тобто, коли він чуть-чуть подрастет он сможет участвовать в соревнованиях все это нам поможет ему как бы знаете утвердиться все когда крепкие тылы семейные особенно когда понимание друг друга тогда и дети красивые вот тогда и высокие спортивные результаты которые я думаю что будут еще так как Я посчитав, що це тільки почало. Родіон щасливий, що у нього є сім'я, де його люблять і розуміють. Дружина Анастасія, син Кирило, а зовсім недавно у їх родині з'явилася ще й донечка Софія. Йому часто доводиться бути далеко від них. Тому бувають моменти, коли хочеться все покинути і зажити нормальним сімейним життям. І Настя мріє, щоб чоловік частіше бував вдома, але підтримує захоплення спортом, бо розуміє, що зараз це сенс його життя. Море кличе, і наш герой знову збирається у дорогу. А коли є можливість, подорожує разом із сім'єю. Что-то у него какой-то тяги нету. Особые там какие-то пироги или мясо какое-то жарить. Не знаю почему. Но ну, у каждого человека свои какие-то предпочтения в работе по дому. Любит мясное, рыбное всякое. Ну, в принципе, как нормальный человек украинский. Вот Особых предпочтений нету. Сладкое тоже в ограниченных количествах, потому что ему надо вес держать. Настя, як ніхто інший, розуміє Родіона. Були часи, коли і вона з таким самим азартом мчала у Яхт-клуб тренуватися і змагатися. Вона перемагала на літніх всеукраїнських іграх, багато разів була призеркою чемпіонатів України і Союзу. Поки що, її спортивна кар'єра відійшла на другий план. Більшість часу займає сім'я і улюблена робота. Але часто і вона не проти спустити на воду яхту і знову відчути смак боротьби з водною стихією. Врім гонок є постійно ідеть постійно оценка ситуації, що відходить з вітром. Кожний приблизно 30 секунд. Ну, вот есть как бы алгоритм, что ты делаешь. Ты смотришь на пару, смотришь вперед на соперников, и все время в мозгах ты думаешь, что происходит с ветром, его характер. Потому что я, когда на воде, я чувствую, ну, вот, вижу его направление. Его, конечно, не видно, я его могу только чувствовать. И он же по-разному себя ведет. Иногда он начинает все время в одну сторону очень медленно уходить. Иногда он вправо влево И очень часто можно заметить определенную закономерность изменений ветра. И вот как только это чувство ко мне приходит, когда я вижу закономерность, оно там, может быть, в минуту, полторы разница между изменениями заходами. И вот если я ловлю эту штуку, это у вот Джора называется GPS, мой включается, это General Position System такой, знаете, то уже От коли приходить, это чувство, то вже, конечно, всем остальным тяжело. Навіть під час нетривалих відпусток Родіону не сидиться вдома. Коли на київському водосховищі проходять вітрильні змагання, наш герой обов'язково на одній з яхт. Кожен екіпаж прагне залучити у команду досвідченого морського вовка, а наш герой і не відмовляється. Адже будь-які змагання, тим більше поруч із друзями, додають майстерності, впевненості, заряду енергії і сил перед новими стартами. Родил Лука и Георгий Леончук это очень профессиональные ребята в плане спорта. Я думаю, не только в плане спорта, в плане любых дел, которые они делают вообще. В частности, в спорте это люди, которые поставили себе цель и стремятся сделать так, чтобы эта цель была выполнена. Они составляют единое целое в экипаже. Они подходят друг к другу и по по психологическим данным, по психологической совместимости и по многим другим признакам. Еще с 1997 -го года, когда с Георгием начали ходить, проводил с нами разговоры, все, поэтому сейчас у нас абсолютно, ну я не вижу никаких вопросов. Мы разные люди по характеру. Возможно, даже этот фактор помогает нам держаться вместе, если мы были вдвоем одинаковые то это, знаете, как минус и минус, то с энергии никакой бы не вышло. А так может быть плюс-минус. Кто из нас плюс, кто минус, неизвестно, конечно, тяжело сказать. Но тем не менее, из этого что-то получается, какая-то энергия выходит и определенный результат. Единственная проблема ⁇ это нам нужно сбрасывать как бы вес, я чувствую, Китаю. И как бы ко мне кажется, что он слишком тяжелый, ему кажется, что я слишком тяжелый, а вес у нас должен быть общий. И вот этот момент, и мне кажется, что он чуть-чуть меньше работает, чем я, ему может показаться, и, знаете, такая вот... Но в целом, когда у нас что-то получается, ты понимаешь, что без его труда этого бы никогда в жизни не случилось. И он точно так же понимает, что и без меня бы это не случилось. Надо очень хорошо друг друга знать, чтобы не сказать лишнее слово. Даже вот ты встаешь утром, приходишь на зарядку, да, на разминку. То есть мы знаем, что лучше сказать, что лучше не сказать. Как-то уже ну, определенные стереотипы уже существуют, то есть э, что лучше на яхте, когда перед выходом сказать, как как не повести себя, иногда даже доходит до такого, до такого что так, определенную веревку именно один человек должен завязать. Я думаю, что это лишь потому, что мы работаем все время вместе, и нас не тянет друг к другу, когда мы не парусного спорта. То есть, ну, но я уверен, когда мы закончим выступать, то а там у нас такое уже братство с ним. Ну, представьте, проработать вместе без проблем, без обид. Мы можем там немножко вскрикнуть друг друга, но потом, в конце концов, так все вопросы решить мирно. Максимум, это вот когда ты говоришь там по телефону и видишь, что человек как бы... Может быть, ты все не до конца понимаешь, там бросить трубку можешь. Вот это самая конфликтная ситуация, честно говоря. Ну и потом он большой. Как я могу <laughs> конфликтовать? Да когда мы едем в аэропорт, он опаздывает все время. Да я, я, конечно, тоже опаздываю. Конечно. Каждый из нас выходит так тяжело из дома. Но вот в последнее время, конечно, так же более часто. Конечно, от ребенка оторваться, когда тебе говорит «до свидания, папа», это тоже все тяжело. Я сейчас тоже буду все это испытывать. У меня тоже девчонка. Ну... Ну, как видишь, как человек относится к супруге, как он относится ко всему, к жизни, то есть он старается. Хочет построить какой-то дом, очар. То есть это все видно. Это не проходит мимо меня, и я это все знаю. Свидим Родион в сам. Тому не дивно, що його квартира схожа на каюту корабля. Тут все нагадує про море. З кожної поїздки він привозить якусь дрібничку, яка обов'язково знаходить своє місце у їхній оселі. Для його численних нагород вже ледь вистачає місця. Причому тут знаходяться лише найдорожчі медалі та кубки в чемпіонатів Європи та світу великих міжнародних регат Олімпійських ігор. когда вот все свое время посвящаешь чему-то, а оно потом раз не получается, и руки хоп опускаются, думаешь, как же так? Я же столько времени на это трачу, а оно не идет. И потом вот на определенном этапе приходит успех, и ты понимаешь, что все-таки не зря ты тогда не остановился, не опустил руки, а все-все-все в, одну, в одну точку бьешь, бьешь, бьешь. Усі, хто вирішив присвятити своє життя вітрильному спорту, повинні засвоїти просту істину. Це справа особлива. Фізична сила практично ніщо у порівнянні з силою інтелекту. Класична література, класична музика, танці для відчуття ритму. Необхідні складові підготовки яхтсмена. А без спеціальних теоретичних знань можна і не мріяти про підкорення морської стихії. Три вищі освіти звична справа для професійних вітрильників. Крім цього, знання кількох іноземних мов, вміння водити машину та багато іншого, без чого просто неможливо досягти високих результатів. Важко уявити, як можна впоратись з таким валом інформації. Але без цього не обійтись. Вітринний спорт справа інтелектуалів. Ми дошли до самих високих уже в віршинку, де вже далі е -е... тяжко представить пока. У вітрильному спорті наш герой вже більше 20 років. Свою професійну кар'єру він почав з вітрильника Лазер-Радіал, на якому завоював Кубок Європи та срібну медаль чемпіонату світу. Потім була невдала спроба підкорити Олімпійський лазер. І нарешті 49 єр зовсім новий клас, яким поповнилася вітрильна флотилія напередодні Олімпійських ігор в Сіднеї. Ця яхта і стала для Радіона щасливою. У парі з Георгієм Леончуком він завоював срібну медаль Афінської олімпіади. А через рік золото чемпіонату світу. Вважають, що у парусному спорті 30 років це лише початок справжніх спортивних результатів. Тому у нашого героя ще все попереду. Він навчився розмовляти з вітром, приборкувати непокірні хвилі, керувати парусами. Тепер він господар морської стихії, і його яхта мчить вперед до нових перемог.